Внимание! Важная новость для всех, кто планирует апгрейд ПК или покупку техники. Оперативная память в России переживает настоящий ценовой шок. За последние месяцы цены на популярные модули DDR4 и DDR5 выросли в 2, а иногда и в 3 раза. Например, комплект памяти на 32 гигабайта, который в октябре стоил 8-10 тысяч рублей, теперь продается за 20-25 тысяч. В некоторых случаях цена АЗУ сравнялась со стоимостью бюджетной видеокарты. В чем причина? Производители массово переключились на выпуск дорогой памяти для серверов искусственного интеллекта. Из-за этого обычной памяти для компьютеров стало не хватать. Чего ждать дальше? Прогнозы неутешительные. Аналитики не ждут снижения цен и стабилизации рынка как минимум до середины 2026 года. Более того, эта волна подорожания вскоре может затронуть и рынок смартфонов.